детстве я часто слышал скрип за стеной. Откуда-то с кухни. Он появлялся ровно в 23:00, никогда раньше. Скрип был похож вроде как на скрип кровати и одновременно на звук, когда открываешь дверь на живых петлях, которую 100 лет как не открывали. Он продолжался еще полчаса, а иногда целых полтора, после чего услышал звук открывающихся и закрывающихся кастрюль, будто кто-то решил их помыть. Потом звук отворяемой двери, затем все затихало. Это такой своеобразный цикл. Это происходило не каждый день, максимум 5 дней в неделю, бывало 4. Все это время я лежал в кровати, накрыв себя с новой головой одеялом, крепко зажмурив глаза и боясь пошевелиться, пока не засыпаю по естественным причинам. Мать в эти часы спала как убитая, даже не сопела, хотя обычно, когда не было этих шорохов, крепела как паровоз, а стенки дрожали. Естественно, я был маленький и боялся темноты, всяких привидений, монстров, и думал, что зеленые комнаты к нам приходят в гости, чтобы получить нашу грязную одежду для заправки космического корабля. А это чертовски боялся гоблинов. Ну что поделаешь, я был всего-навсего глупым ребенком, 6 лет. А мать меня успокаивала, что соседи шумят, или звуки с улицы, или приснилось, или еще чего. Но только не гоблины. Сама она ничего не помнила об этом, и этих звуков не слышала. Я тоже себя так успокаивал, что это всего лишь звуки с улицы, или что-то вроде того. До недавнего времени. Я проходил мимо маминой спальни. Был поздний вечер, почти ночь. Я хотел пойти налить себе чаю и лечь спать. В прихожей стояли какие-то мужские ботинки, но я тогда этого не заметил. Только какие-то странные, будто их плотно облегала тонкая фольга из чистого серебра, свиваясь в каждую трещинку. А еще они были какие-то слишком уж маленькие и похожи на такие высокие ботинки железной подошвы. Покупанку, знаете. Ну, я тогда не придал этому особого значения. А зря. В общем, прохожу я мимо спальни матери. Оттуда слышу скрип кровати. Я весь испугался. Смотрю, а дверь немного приоткрыта. Ну, я и решил проснуться в своем проеме и поглядеть одним глазом. Захожу внутрь. А там у меня аж душа в пятки ушла. Существо, похоже на человека. Точнее, все, что выше пояса. Туловище одно. Ног нету. Кожа фисташковая. Абсолютно голые, лысые, без половых признаков. Вместо носа 2 маленькие точки. Губ, ресниц, бровей и ушей нет. Только их очертания. Причем нарисованы так, будто их просто рисовали. Причем неумелым художником. Глаза пустые. И это существо высовывается с-под кровати. Тянет мне руку и говорит: «Присоединяйся». Смотрю, а тут целый отряд голых гоблинов мужчин. Уши как у спаниеля. Глаза оранжевым светятся, а за окном летающая тарелка их стоит. После этого один подходит и мать ебет. Другой подходит, тут на него уходит. И так пока все, очередь не кончится. А мать кричит: «Новенького мне давайте! Зелененького мне давайте!» По-моему, очередь кончилась. Существо опять высовывается и мне говорит: «Эй, надо новенького, эй, надо зелененького, а я зелененький, а ты на новенького». Подошел, поставил маму раком и выебал в жопу. Просыпаю весь в холодном поту посреди ночи. Фух, ну и сон. Говорю я, вытираю пост и вздыхаю. Захожу к маме в спальню, ставлю маму раком и на этот раз по-настоящему выебал в жопу. Это кайф, попробуйте.